Привет, YouTube. Купил вот такой адаптер для розетки. Универсальный адаптер под разные виды, в том числе под стандарт, который используется в Австралии и в Китае. Вот так он выглядит. Поэтому, если вы приобрели удлинитель от фирмы Xiaomi, который имеет вот именно такой разъем, то вам необходим подобный или именно этот адаптер. Купил его за $1, очень дешево. Вставляю его в розетку, и сгорается светодиод. На видео он мигает, но на самом деле он выключен. Оп, загорелся. Адаптер отлично работает, очень дешевый, черного цвета. Можно приобретать смело. Куплен в магазине Gearbest. Вот, хорошее качество, такой прочно сработан, то есть такой жесткий, без люфтов. В общем, можно пользоваться, в частности, вот с продукцией от Xiaomi. Вот такой. Спасибо вам за просмотр. Если понравилось, ставьте, пожалуйста, лайк внизу под видео. И если смотрите обзоры и любите распаковки посылок, то подписывайтесь вверху на мой канал. Большое спасибо за внимание. Всем пока.